Всем привет! Это подкаст «Чипсовости». Мы знаем все о детях. Ребенок скрипит зубами во сне. И днем тоже. Что с этим делать? Непроизвольный скрежет зубами называется бруксизмом. Исследования показывают, что зубами во сне скрипят 2 из 10 детей. Чаще всего дети скрипят зубами ночью, чем жутко пугают своих родителей. Но некоторые делают это и днем. Почему же это происходит? Разбираемся во всех подробностях. Как понять, что это бруксизм? Чтобы убедиться, что у ребенка действительно бруксизм, проверьте симптомы. Конечно, об этой проблеме вы начнете задумываться, когда услышите, как он скрипит зубами во сне. Но есть и другие признаки. Головные боли, боли в ушах и челюсти, повреждение зубной эмали. Может, у него глисты? Нет, это один из мифов, который давно развеяли. Бруксизм никак не связан с паразитами в организме ребенка. Поэтому не стоит, едва услышав скрип, бежать за глистогонными. В чем же причина? Одна из самых распространенных причин – прорезывание зубов. Поэтому многие дети начинают скрипеть зубами примерно в 6 месяцев, когда у них появляются молочные зубы. А возвращается бруксизм после 5 лет с прорезыванием коренных зубов. Если зубы уже прорезались, но ребенок скрипеть не прекратил, возможно, дело в неправильном прикусе. Он не дает сомкнуть челюсти во сне, вот ребенок и пытается подогнать их. Также ребенок может скрипеть зубами в любом возрасте, во время простуды или приступов аллергии. Еще дети могут скрипеть зубами, потому что им не хватает нагрузки на зубы. Так бывает, когда ребенку уже пора переходить на взрослую пищу, но вы продолжаете кормить его только молоком. Он скрипит зубами даже днем. Чаще всего дневной бруксизм связан с сильным стрессом. Школьники могут скрипеть зубами, когда переживают из-за контрольной или ссорятся с родителями. Также бруксизм провоцирует некоторые лекарства. Если других причин вы не видите, но ваш ребенок регулярно принимает какие-то таблетки, проверьте список их побочных эффектов или расспросите назначившего лекарства врача. Как это лечить? Зависит от причин. Когда все дело в прорезывании зубов, попытайтесь облегчить страдания ребенка. Сделать это помогут грызунки, массаж и так далее. Чтобы решить проблемы с прикусом и таким образом избавиться от бруксизма, нужно сходить к ортодонту. А предотвратить это можно? Да. Сразу давайте ребенку грызунки и другие средства, когда у него начинают прорезываться зубы. Следите за ровностью зубов и прикусом. Помогайте ребенку справляться со стрессом. Обсуждайте его проблемы в детском саду, школе и дома. Подписывайтесь на подкаст, ставьте лайки и оставляйте комментарии. Ссылки на источники в описании к подкасту. До встречи!